Да, ждет. Все уже ждет. Сейчас будем пылесоситься. Ждет наш хорошенький. Ждет. Ждет маленький. Ждет. Давай. Ну давай. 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 Вот. Давай грудочку. Вот так. Вот так. Вот. Хорошо. Ой, ты какой мальчишка наш. Да, давай, вот так вот так вот. Давай, сильнее сделай. Давай, сильнее. Вот любит мальчик. Опять ушки надо, да, ушки. Давай ушки. Ой, как хорошо маленькому мальчику. Давай. Вот. Еще надо. Вот. Все волосики соберем. Вот где нужно, ушечки, вот как хорошо, вот такой маленький наш мальчик, давай, еще, вот, хорошо, ляпочки у меня, ляпочки, ой, как хорошо, ой, как играет хорошо. Ляпочки, животик. Вот где надо, показывать, где надо. Вот где нужно, вот где он не достает, да? Вот здесь щечечки. Мама, он же задними лапами там. Ага. Вот как он любит щечечки, лапочки. Давай животик, давай. Животик, давай, животик. Ой, ну ты посмотри, давай. Давай. Воздушную ванну. Очистить ванну. Давай, ушки. За ушки. Давай за ушки. Лапочки. Давай, лапочки. Ой, хорошо, лапочки. Смотри, Ай.
Лапки дает, так, иди. Лапоньку, лапоньку. Конечно. Ой, как грудочку хорошо. Ой, как грудочку хорошо, да? Ну вставай, где тебя еще сделать? Все, закончили? Закончили?